читаю стихи из своих книг. Понемногу, частями. Книги беру разные, так что присоединяйтесь. Книга, из которой я буду читать стихи, называется «Успею быть». Знакомая песня. На листочке, на осеннем, я лечу, совсем рассеян и бездумно откоробенен, будто бы опять влюблен. Будто бы хранитель тайны был сегодня просто крайним. Да и я какой-то странник, из миров каких-то клон. Сплю, а вроде что-то слышу, будто кто-то рядом дышит. Может, этот кто-то свыше? Чрезвычайно сладкий сон. Только ветер за спиною, только сердце что-то ноет. Знать, знакомлюсь я с женою, и опять в нее влюблен. Был бы счастлив непомерно удивить тебя, душа, но характер дюже скверный, жить не в силах, не греша. Когда сожмешь ты снова руку, почти забытую, поверь, что жизнь, конечно же, не сука, а расстояние до потерь. Дорога. Никто не знал пути из дома, и я не знал. Пришла пора уйти дорогой незнакомой, уйти сегодня, не вчера. Ушел туда, куда дорога вела, и вовсе не беда, что шел с другими я не в ногу, и не сгорая от стыда. Там не за каждым поворотом ждет неизбежно пустота. Там и желание полета, напоминание креста. Там ночь и день идут в обнимку, и недовольных нет вокруг. А черно-белым фотоснимком молчит часть жизни на ветру. Хватало в жизни слез и боли, но вечность в капельке росы доводит сердце стук до колик, кладя привычно на весы две гирьки – встречу и разлуку на чаше радостей и бед. И мне протягивает руку судьба, в ней скомканный билет. Удачи тут, конечно, мало. Удачи можно и лишить, но так хотелось для начала еще немного погрешить. Стою под солнцем, хмур и весел. Дороги не было и нет, но есть мелодии для песен. Я рву на части свой билет. Ночная коллизия. Коромыслом выгнув спину, будто кошка на балконе, ночь немножечко картинно разрыдалась в телефоне, раззадорила гудками мою сплющенную душу. Я готов в любимой даме видеть все и вечно слушать свою даму, но напрасно. Ночь артистка. Что же делать? Пусть артистка, но прекрасно. Песни мне о счастье пела. Мне ее не успокоить. Ведь она почти стихия. Сколько ж, братцы,
будут стоить те слова, что вплел в стихи я. Быть бы мужем этой ночи, выгнуть спину коромыслом, чтобы тоже, между прочим, встроить в строчки свои мысли, чтобы петь в бездонном небе, даже пусть никто не слышит. Был я с ночью или не был, но она мне в трубку дышит. Но хочется, как хочется верить, что есть любовь, что она есть и будет, и всегда, и без причины, вне времени и пространства. А если в это не верить, то и жизнь мимо, как будто ее и не было, и не будет никогда. Ведь все же когда-то случается, а жизнь проходит, как будто случайно, прошуршит мимо, и нет любви. Нет Виктории, которую ты и не заслужил. Но ведь была, хотя, может, она тенью мимо. Все равно хочется верить, что любовь была, есть и будет.